бывает. Плохо вписался в гимн, к сожалению. Все понимают. Продолжаем идти по списку реквестов. Следующий у нас Destructible Desert. Level 16, level 22. Роллер-брекеты — моя любовь, моя ненависть. Не вычту. На поворотах. Очень плохо. Я когда-то это почти повесил, но... Это надо играть очень чистенько. А я допускал ошибки на каждый роллинг брекет. А это нельзя делать. Ладно, продолжим. Level 22. Ультиматум. Надо быть сильным, мощным, чтобы это играть. Нужно быть ультимативным. Ладно, поехали.
это... Yeah, I knew you could do it. Wow, new record. Если бы я не скилл М-ки и повороты там, где типа можно пропрыгать, это было бы еще 300к скоро выше. Ничего себе, я доволен. Правда, брекеты, я их не читаю, я их беру просто на реакцию как-то. Так нельзя. Level 23. Difficulties of level 1. Level 22. Level 22. Level 22. Чтобы такого сыграть плохого? Сначала крысный мотив, а потом фоксиквенс или наоборот? Наверное, сначала вот эту дурочку, потому что сейчас как раз последнее сердце можно играть на Б. Полетели. Да! Есть. Да. Ферстин гараж, Ферстин Украина. И наконец-то я его пал. Кажется. Я очень долго не мог его властвовать, потому что из-за этих треков в конце. И иногда я еще сбивал рекламу даже на поворотах, которые новые с концов. Я их либо не полностью читаю, я их подкручиваю плохо. Как же офигенно наконец-то это пацнуть. Game over. Извиняюсь за заложенное уши. Я просто безумно рад. YouTube. Level 23.
надо было немножко пониже взять там брейк. Ну да ладно уже. Да выебывался. Нельзя выебываться. Мораль. Учитывая, что я там ходил в такие жесткие моменты, если бы я вначале не посливал за выебываться, если бы я не сливал более простые брейки, а я взял себе несколько сложных моментов в кому, то это был бы отстой. Но повыебываться иногда тоже хочется. А теперь босс чат. End of Dream B25. Я его еще не играл. Ни разу. Ну, с Айтеритом я его, может быть, пройду на А. Может быть. Я не знаю, что там. Там, наверное, какие-то брейки какие-то 23 там уровня, да? Посмотрим. Разведка боя. Не сильно любитель этого трека, он очень занудный, долгий и нудноватый. Но чарты в нем клевые на треке, ты хорошо можешь потрениться. Немножко напоминает Френд, ну именно вот по чартам, потому что по Френде там есть тоже какие-то моменты клевые, которые типа хорошо нужно тренить, чтобы играть лучше проекты в целом. И здесь тоже есть такие моментики, треки поймут. Но 25-й я его почувствую. Как и Френда в целом. Во Френде у меня залегло, кроме еще последнего канала, да? А тут я не знаю. Давай пробовать.
Блядь, что? Короче, я понял. Это усложненный Allegro Furioso T20. Только вот эта залупа, она тебе весь шаг. Wow! New record! Next stage! Так, и на этом чарте я закончил играть с реквесты от Юля. Спасибо за реквесты, было весело играть. Теперь время переключиться на реквесты от пакета, которые очень хитро зареквестил играть Юля. Потому что свои было придумать немножко лень. Поэтому вот эти чарты я буду играть, и ты тоже их будешь играть. Level 23! Difficulty Zone Series! Remix! Время немножко побегать и пожать брейки. С реквестом... А, это... Да, реквест где-то был. И да, я там как-то нечаянно припрыгал 21 на S. Я в конце встретил холд и чуть не слил пас. Опасно было. А, слил пас. Нормально. То есть в целом это очень близко к эске. Теперь я понял, как пакет это зависел. Достаточно просто, особенно если не сливать холды. Там нету сильно каких-то сложных зонных паттернов. Главное не ошибаться на лимиту и жать вот эти треки, которые там. Клевая вот эти.
треки-то я их люблю. Мне из-за этого очень типа нравился трек, потому что в 25-м чарте Дабля Лапши, там тоже есть вот этот первый момент. Сейчас я собью кредит. Так вот, в 25-м там типа тоже достаточно простой чарт, неутомительный. И вот эти вот тоже первые треки на тех же местах с подобной сути. Вот. Так что новая чарт 23 и 25. Надо меньше сливать камбу в легких местах. Но это сложно. Я был немножко недоволен вот этим вот музыком. Там типа идет замиксованная лапша. Типа там нужно дать на 3 стрелки, и потом хорошо писать звук поворота. Это надо типа знать заранее. Я этого не знал, поэтому один раз ошибся. Страшно, я играю в в целом там можно камбу сливать там 1500 ну, нет. Потому что прям сильно сложных моментов нет, только вот эти вот батарейки, это первое и второе, стримы. А вот только в самом конце там уже начинается беготня с поворотами. Это уже сложновато. Вот. Будем продолжать играть. Game over! Layer 1, get ready. Идем дальше по реквестам. Пакетом. Аннигилятор D23, Чикервинг D22, Тантенмен D23. Ну, наверное, надо уставать на Тантенмене сначала, а потом остальное уже вывозить на стиле, а не на стамине. Буду пробовать Тантенмен сначала. Надо пробовать еще взять в конце брейка, который сложно. New to game on! Difficulty zone level 1, level 23! В этом чарте главное не уставать. Отдых. Ну, почти. Нет, я сыграл хорошо, и бас есть, но в конце я устал. Yeah! I knew you could do it! Wow! New record!
Надо пробовать еще экономнее пройти по холдамбловую часть. А то ближе к концу я уже не могу начинать повороты и начинаю Next stage. сложно. Level 23, level 21. Difficulty zone single. Level 1. Level 22. Level 22. Теперь время аннигилироваться на боковых дверях. Аннигилируемся, пацаны. И пацанессы тоже. Аннигилируемся всех, кто хочет. Ого! На правой бреке так я не с той стороны начал. Но при этом I knew you играл очень даже хорошо. Wow, new record. А если бы не ошибся на энтерах в начале, лапкомба под 1000. Прям там офигенно вообще. Next stage. Вау. Я удивлен, как я сходил все треки, что это впервые. Level 23. Level 22. Следующий у нас Windows 22. Я не помню хоть как, чё в чем, но он сложный. Там, по-моему, есть роли брекеты и холды с притопами, но это не точно. Там есть еще какие-то необычные немножко комбинации, которые трудно брать с наскока, если я все правильно помню. Чат клевый. Но на S там его, во-первых, очень сложно, и даже компьютер тут сложновато, если правильно помню опять. Погнали. Хон.
Ого! Да. Это хорошо было прям очень. Особенно в начале. Yeah, I knew you could do it. Wow, new record. Пару трелей, конечно, не вписался, немножко один. Но зато я Next как-то, stage. во-первых, вписался типа, в холды с притопами, а во-вторых, я почти сходил в место, там, где типа надо боком спаду бежать в брейкете. Я его немножко как-то научился читать, что ли, и почти взял. Там только, по-моему, концерты или штуки колбасы говорились. Прям мощно, хорошо играю. И чтобы закончить веселые реквесты пакета, мы играем в Elite Sky T24, конечно. Это будет очень сложно. Я попробую сыграть на А. Пасса там не будет, точно. Но некоторые брекеты попытаюсь прожать. Я пока что плохо еще играю для Elite Sky, потому что там нужно типа одной ногой, ну, там двумя ногами, типа дрель на кнопку, дрель на брейк, дрель на кнопку, дрель на брейк. У меня пока что не получается такая многопоточность в мышлении и паса, соответственно, никакого нет. А еще я лажаю на замедле.
Главное, опять концентрироваться. Yeah, I'm winning. Wow, new record. Я устал. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк.